И, собственно, одним из способов устранения храпа является применение внутриротовых приспособлений или внутриротовых кап. И вот одна из них, Sonite, она передо мной. Я сейчас прямо ее достану вам и покажу. Вот так это выглядит. Такая небольшая, достаточно, такой небольшой прибор, я бы даже сказал, да, для использования внутри полости рта. И когда происходит определенная процедура установки этой капы, об этом мы тоже скажем, нижняя челюсть смещается кпереди, увеличивается передний и задний размер дыхательных путей, и, соответственно, храп ослабляется или исчезает. Собственно, почему это достаточно простое устройство? Оно термолобильно, то есть его нужно просто опустить в горячую воду, в кипяток на 3 минуты. Оно станет, вот эта зелененькая поверхность, мягким. И когда человек по определенной процедуре одевает на верхние зубы, а потом закрывает нижнюю челюсть, здесь еще специальный такой механизм, нижняя челюсть немножко съезжает кпереди, и так все это застывает. И в следующий раз, когда человек берет эту капу в рот, нижняя челюсть смещается кпереди, увеличивает передний и задний размер дыхательных путей, и, соответственно, храп ослабляется или исчезает.